Ребята, всем привет! Многие задают вопрос, почему, когда заводишь автомобиль, начинается свист ремней, непонятно каких, то ли генератора, то ли ГУРа. И давайте разберемся в этой проблеме. Автомобиль Hyundai Accent, и очень многие сталкиваются с такой проблемой, появляется свист, и чтобы устранить этот свист, нужно подтягивать либо ремень генератора, либо ремень ГУРа. Но нужно смотреть и тот ремень, потому что может быть какой-то из этих ремней чуть-чуть подослабился и начинается свист. Так как у меня не было времени этим заниматься, я с этим свистом проездил 2 месяца. Заводишь автомобиль, появляется свист ремня, я так понял, это свист ремня ГУРа. Обычно он у нас начинает свистеть, но сразу же нужно учитывать, что нужно подтянуть в первую очередь ремень генератора. Я хочу подтянуть генератора, потом ГУРа. Смотрите, какая проблема. Появился свист. После того, как прогазуешь, этот свист пропадает. После того, как вы какое-то время поездили и не смотрели за ремнями, этот свист может даже и не пропасть. И в дальнейшем может идти недозаряд аккумулятора, либо вовсе пропасть ГУР. То есть руль будет крутиться очень тяжело, очень туго. И это будет способствовать тому, что нужно подтягивать ремень, если, конечно же, он у вас не слетел. Смотрите, сейчас мы заводим автомобиль. Это у нас холодный пуск, мы автомобиль сегодня еще не заводили. И у нас должен появиться свист, как всегда. Смотрите. Вот, пожалуйста. Слышите? Вот этот свист у нас появился. Вот. Руль повернули чуть-чуть вправо, и свист пропал. Вот, сейчас опять появляется так понемножку этот свист. Слышите? Руль поворачиваем влево. Появляется свист. Какой даже, смотрите. У меня даже подкусывать начинает. Немножко руль закусывает с такими толчками. Видите? У меня есть, кстати, отдельные видеоролики, как подтягивается ремень ГУРа, ремень генератора и множество других интересных видеороликов на автомобильную тематику по автомобилю Hyundai Accent, так как у меня Hyundai Accent в моем владении уже долго, и информации много интересной, полезной по ремонту автомобиля также есть. Не забываем подписываться, ставить лайки. Я также помимо этого занимаюсь авторазбором и разбираю автомобили, и с этих автомобилей тоже много интересной информации показываю. Всем пока, до новых встреч. Свист этот решаем, ничего серьезного я не вижу в этом. Подтягиваем ремешки, и все будет хорошо. Всем пока.